Так, друзья, привезли мы пледы с прачечной. Постирали нам пледы новые, которые у нас. Да, мы все, чтобы ни ниточки не было. Людям самое-самое лучшее, как я говорю. Бачите, я они? Гляньте. На секундочку. Какие у нас пледики для людей. Все выстирали. Да, чтобы никакие не ни ворцы, ничего. Сейчас будем все это заносить на раздачу. Целый процесс. Получилось 57 штук. Вот так мы их перевозим на машине. Благодаря нашей маме с Америки. поселили. Это все пледы. На, на, вроде бы 57 штук. Это мы сейчас поехали, забрали пледы. Которые ткань нам передал Максим. Наш захостник. Это вы знаете. Любовь пошила нам все эти пледы. Люди нам прачечной, постирали. Есть у нас знакомые. Постирали нашим порошком, между прочим. Да. Поэтому мы сейчас все складываем сюда, наши все пледики. Есть такое. И у нас приехала ткань. Только что мы забрали ткань для полотенец. Это махра. Бачите, який колер. Раз. Який колер. Два. Это мы сегодня получили ткань. И сегодня мы уже купили еще вот такие штучки, приспособления, как оказывается, они нужны. Смотрите, прищепки на белье, девочки, трусы сушить я покажу. О, Гляньте, пирожное брать. Пирожное брать, брат, девочки. Я бы никогда не мог подумать. Вот до чего я дожился. Ужас, ужас. Ну а это ж мы полотенечко делаем. Ох, кадр попала какая красота. Эх, это вы же еще не знаете, что это такое, да? Какие у нас полотенечко будут. Кухонные, это вообще бомба. Да, э, купили вот эти штучки. О, даже цена есть, девчата. О -о -о. Бачите, сколько оно коштует да, купили, это мы кроить будем. Здесь расстелится вся эта ткань и будем делать с них ручники, из махры. Вот так у нас сегодня день продуктивный. Сейчас мы еще едем за бытовой химией, съездили туда, съездили туда, сейчас едем за бытовой химией еще. И максимально все мы рубим, что можливо. Есть у нас уже полотенечко, которое уже пошиты. Все, вот такие они, все мы, видите. Ой. Вот такого колера еще будут. Отак бачите коли, колір, да? є таке. Ціле діло, як кажуть, ціле діло. Е -е, рушники, ви зможете заходити ко мене на прямий ефір, і видіти, що у нас як. Ми збираємо фінанси на проєкт. Ми хочемо купити сім'ї Волчанська будиночок і інуське. Уже збираємо, вже зібрали 4864 долара за місяць і чотири дні. Це ви знаєте. Е -е, це також ми під проект робимо всі рушнички і кухоні, і ванні, які забажаєте. Почули, так? Зараз все порахуємо. Скільки у нас цього вийде, скільки у нас буде комплектів наших рушничків. Все робимо. Іде процес. Почули? Тому всім дякую, хто до нас приєднався. По нашим пледам обдзвонимо людей, все роздамо. Та Шуня, як завжди, сютелієну станюша, обдзвонять людей. На днях постараємося на тій неділі видати пледи людям. Все, у мене все, ми працюємо далі і все робимо. Е, дякую всім за підтримку. Хто захоче приєднатися і купити наші господі, чаї, кухонні набори, рушнички. Пишіть мені в особистий свій мобільний номер телефону. Прайс кинемо, побачите. Ну, ви бачите, яка в нас вообще краса. Що це таке за рушнички такі? О, ви не уявляєте, яка краса. Все це дуже гарно. Тут дельфіни такі. Крути, крути, тут. по шість полотенчик. Ну ладно, це потім я обзор зроблю, скільки він коштує. Слава Богу! Слава Украине! Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны!